Всем привет, ребята, с вами Красный в Боге, и сегодня у нас будет третья часть My Sonic Monster с нуля. Ну давайте же начинать. Первое, что я сделаю, кину кубики для небожителя, и мне выпадает один ход, гем и монеты. Отправляемся на остров континента. Вот я уже на острове континента, собираем все монеты. Я вывел чехарду, давайте же заберем ее. Сейчас разместим ее вот тут. Размещаем, забираем 750 монет и 750 опыта. Собираем ледяные кубики. И еще раз ставим их делаться. Садим какие-то непонятные деревянные штучки. Все, мы их посадили. Начала издавать звуки чехарда, я вам покажу, как она поет. Все, я вам показал, как поет чехарда. Еще я вывел какого-то четырехэлементника. Отправляемся на остров вечеринки, чтобы забрать монеты. Все, я уже на острове вечеринки, я уже тут собрал всю песню, собираю монеты, и у меня тут есть ферма мамонтов и барабанней. Отправляемся на остров космоса. Собираем монеты и отправляемся на остров небес. Почему-то у меня тут все спят, собираем монеты и будем всех. На этом мы заканчиваем. Вы были на канале Красный в Poggyplay. Не забывайте поставить лайк и подписаться на канал. Всем пока-пока.